Добрый день, дорогие друзья! Добро пожаловать на мой канал. И в этом видео я вам расскажу про ближайшее полнолуние, которое случится с нами 24 февраля 2024 года. Ну что, мои дорогие, присаживайтесь поудобнее, сейчас все расскажу. Итак, полнолуние у нас пройдет в знаке Девы. На момент полнолуния у нас, естественно, Луна будет в Деве, Солнце будет в оппозиции, в знаке Рыбы, в соединении с Меркурием и с Сатурном. Да, вот такое интересное противостояние будет на небе, и это как раз-таки тот самый эмоциональный фон, к которому мы давно пришли. Да, не просто так события на небе складываются всегда так, что мы, например, у нас случаются какие-то моменты, они такие легкие, интересные, радостные, моменты преодоления, и вот этих моментов случается все больше, больше, больше. И, конечно же, после такой сложной зимы у нас случается вот такое мощное, интенсивное полнолуние. О чем это полнолуние? А это полнолуние на самом-то деле про реальность, да? О том, как мы с вами хотим жить в каком-то интересном, счастливом мире. Мы хотим, чтобы все было благополучно. Но, ребята, говорю вам, что это все достижимо лишь путем реальных действий, да. И это полнолуние как раз-таки столкнет нас с реальностью. Отслеживайте, что будет происходить в вашей жизни, какие будут отношения со всеми окружающими, будут ли они портиться, будут ли они рушиться навсегда, либо же захочется наоборот с кем-то помириться, с кем-то пойти вместе, например, создать союз. Ради чего? Понимаете, что полнолуние столкнет нас с реальными заботами, с реальными проблемами. И здесь как реальность, финансовая составляющая, реально из чего состоит наша жизнь, реальность наше здоровье, реальность то, чем мы наполняем свой мир, куда мы идем, в какое будущее мы идем и что мы ради этого делаем. Да, ребята, и, к сожалению, просто так это все выходить не будет. На момент полнолуния у нас Юпитер будет в квадратуре с Венерой в соединении с Марсом, и здесь, конечно же, эмоции, да, это как нереализованные амбиции будут выходить наружу, и, к сожалению, большинство будет ругаться и скандалить. Это всегда про что? Это всегда про то, что мы тянем до последнего, не говорим все, что мы хотим сказать, думаем, что все само рассосется, что как-то устроится, забудется. Но, к сожалению, наша жизнь построена так, что ничего не забывается. Все откладывается в наших, я бы так сказала, кластерах памяти, если это так можно заумно, да, сказать. Просто все остается у нас, в нашем подсознании, в наших чувствах, в наших эмоциях. И когда этого становится слишком много, оно начинает выходить. Так вот, ребят, момент полнолуния и 2 недели следом за ним — это тот момент, когда будет в прямом смысле перекрывать, когда эмоций будет выходить много, когда захочется рушить отношения, когда захочется ругаться, рушить мир, который был ранее. Причем разрушать его можно будет не просто словами, да, разрушать можно свой мир будет действием. Например, уволиться, просто сухо написать заявление, уволиться с работы. Здесь понимаете, что жизнь обязательно столкнет вас тогда с реальным вопросом: а на что вы будете себя кормить и кормить свою семью? И если про работу, про финансы, то здесь, конечно же, понимаете, что продуктивный, активный, плодотворный день, именно 24 февраля и в полнолуние, прекрасно заниматься тем, что будет, наоборот, вас вести к тому самому реальному будущему, четкому, куда вы хотите идти. То есть реальные действия, не какие-то вот там лежания на диване и мечты, да, а реальные действия. Сделайте в этот день что-то, что необходимо вам сделать, да, для своего будущего, а также 2 недели после этого полнолуния. В новом лунном цикле, конечно, я бы сказала бы наоборот, до следующего полнолуния, которое случится 25 марта, который будет, кстати, лунным затмением у нас еще, и открывать будет коридор затмений. И я вам говорю, сейчас сделайте, вот тот момент, как вы увидите это видео, набросайте себе хотя бы несколько действий в плане, что вы хотите сделать реально, и начинаете приступать. Несмотря на то, что это убывающий лунный цикл, несмотря на то, что сложность эмоций, эмоциональный фон, но это очень важно, это те самые моменты, которые будут двигать вас вперед. Начните. Это что касается работы, это что касается реализации, внедрения всего, что вы хотите в своей жизни, это то, что касается вашего социального
социального статуса, деньгозарабатывания и того уровня доходов, достатка, который вы хотите. Это такие очень важные вещи. Многие мужчины об этом задумываются, но, к сожалению, не делают. Или же думают, что этого не нужно делать. Но нет, ребят, я вам серьезно говорю, что необходимо именно начинать уже делать. Весна будет сложная, и год, в принципе, тоже. И пока новостная повестка будет вот такая, размывать, я бы так сказала, все, что хотят скрыть от нас, то здесь необходимо делать и внедрять, делать то, куда вы идете. И вы потом меня вспомните. В конце года, когда кармические узлы перейдут с одного знака в другой, вы поймете, когда мы столкнемся с реальными плодами своих трудов, а это будет уже январь 2025 года, и уже поймете, все иллюзии спадут, и вы скажете себе большое спасибо. Поэтому да, в это полнолуние очень важная история как раз-таки про деньги в том числе. Поэтому еще раз вам говорю, что это полнолуние столкнет нас всех с реальными проблемами и заботами. И да, такая эмоциональная точка начнется с 24 февраля, и на 2 недели до следующего лунного цикла эмоции будут, я бы так сказала, не совсем простые. Поэтому здесь понимаете, что бы вы ни сделали и ни сказали, у вас всегда следом придет вопрос к вам, а что дальше? Вот мы же с вами реальные люди, мы не отлетевшие, мы живем в реальном мире. И здесь понимаете, что в этом мире мы трудимся, в этом мире мы строим отношения. Ради чего мы строим отношения? Для того, чтобы комфортно идти по жизни. Для чего мы занимаемся своим духовным, эмоциональным развитием? Да? Для того, чтобы иметь свою философию в этом мире, для того, чтобы передавать эту философию детям, подрастали для того, чтобы новые поколения и строили новый мир. Так ведь это? Но это так, да, для того, чтобы эволюция шла своим ходом и своим чередом. И да, эти моменты мы как раз-таки будем все с вами понимать, конечно же, еще раз говорю, на небе. Несколько дней до полнолуния и после полнолуния будет большой эмоциональный фон новостей. Новости будут разные, новости будут не совсем приятные, особенно когда Луна зайдет в Деву. Если же, конечно, это видео сможет прогрузиться на YouTube, что я, в принципе, не уверена, записываю его сейчас, да, неизвестно, сколько оно будет это делать, поэтому, да, возможно, оно и выйдет уже после самого полнолуния, поэтому, ребята, уж простите. Новостями переполнен сам даже YouTube. Не просто YouTube, YouTube международный, поэтому здесь понимаете, что информационное пространство, которое будет вокруг, его необходимо вот как-то вот убирать для своего психологического, я бы так сказала, здоровья. Да. Что важно понять именно про здоровье в это полнолуние на ближайшие 2 недели, что необходимо заняться своим не просто физическим здоровьем, но и психическим здоровьем, да, для того, чтобы понимать, быть спокойным, быть ответственным во все свои эмоции, да, нужно отдавать себе четкость действий, и, естественно, очень самый важный такой момент — заняться своим физическим здоровьем, я не знаю, пройти чекап, сходить на консультацию к врачу, заняться спортом, то есть дать своему телу немножко активности, да, заняться им для того, чтобы энергия не застаивалась, для того, чтобы вот позаботиться о своем теле и понять, ну, ребят, мы с вами все живем, растем, развиваемся, и, к сожалению, очень многие об этом даже не задумываются. Такие очень важные моменты. Свое тело, свой организм — такой же важный момент, и уровень наполненности своего тела такой же важный момент, как уровень наполненности кошелька. Да? Поэтому здесь прекрасно понимаете, насколько факт витальности влияет на вашу финансовую составляющую. Да? Поэтому здесь очень такой важный момент, что здоровье в прямом смысле будет влиять на уровень успешности деньгозарабатывания. И это такой момент вообще очень важный на эту весну, и на апрель, и на май, и на март в том числе, да, потому что эмоциональный фон будет очень сильно сбивать, и, я бы так сказала, вводить в хандру. Ни в коем случае не позволяйте себе этого, займитесь спортом, отвлекайтесь от навязчивых мыслей и понимаете, куда вы идете. Четкое полнолуние для того, чтобы построить план, начать заниматься
чем вы хотите. Знаю, сейчас мне скажут эти фанаты легкой жизни, что нужно делать все в легкости, в благости, не напрягаться. Если не получается, то не делать. Ну, конечно, что же позиция-то такая легкая, легкомысленная, я бы так сказала. Ребят, ничего так в жизни не бывает, особенно если вы прошли порог своих лет 35, 36, 37, 38, то вы уже вообще в моменте разворота кармических узлов, и сейчас все самое интересное, тяжелое и сложное только начинается. И если вы к 40-45 надумали себе почивать на лаврах, ребят, я вас разочарую. Так не бывает. Необходимо, наоборот, усложняться, ускоряться и прям семимильными шагами менять свою жизнь. Поэтому вот такая история. Кто заметит это влияние полнолуния в ближайшие 2 недель? Сложно будет девам. Ну как, из всех, наверное, девам не просто будет сложно, к девам придет такое эмоциональное осознание, да, что мир настолько выходит за рамки их мышления, что немножко даже станет страшно. Поэтому, дорогие мои любимые девы, здесь просто понимайте, что этот момент вам необходимо понять. И для того, чтобы мир не казался таким большим и объемным, нужно себя нарисовать в этом мире, то есть встроить себя в эту систему координат и понять, что вы часть мира и что вы на этот мир влияете. Вот такое сложно будет осознание девам и понять, что совершая какие-то действия или же вообще ничего не совершая, вы влияете на этот мир, хотите вы или нет. Поэтому развивайтесь, любимые девы, потому что вам по кармическим задачам положено просто потрясающе и невероятно вашим родом развить феноменальный талант, который вложен в вас, поэтому не распыляйте его, не делайте вид, что у вас нет никаких талантов, он у вас однозначно есть и даже не один, поэтому развивайте свои таланты и идите далее. Кому будет сложнее? Сложнее будет рыбам. Рыбам будет сложно вот в этом жестком, стабильном мире понимать всю сложность ситуации, просто потому что рыбы могут думать многогранно. Хорошо будет себя чувствовать козероги, хорошо будут чувствовать себя овны, весы будут чувствовать себя сложно. Весам будет сложно удержать то равновесие, которое они хотят удержать. Не получится, ребята, не поругаться. Почему? Потому что если не знаете свою позицию по жизни, будете ругаться. Если позицию свою знаете, будете понимать, почему так происходит, и тем не менее все равно вы придете туда, куда вы хотите, но при этом сохраните с собой людей. И здесь нужно это четко понимать, что можно мосты рушить, а можно их создавать. Тем более в этот сложный год, я бы это так сказала, да. Овнам будет сложно не распыляться, я бы это так сказала. Овны захотят и там, и здесь, и все, и там хапануть, и здесь сделать, и здесь вот так нахрапом. Ребята, определитесь, сделайте что-то, одно что-то важное, да. Хотя бы выделите себе время, да, чтобы действовать там точечно в определенные моменты. Стрельцам будет вообще, в принципе, сложно действовать, потому что для них придет осознание, что к настоящему моменту жизни они, к сожалению, ничего не сделали. Да. Этот же момент такой придет и к близнецам. Момент такой, я бы сказала, внутренней проверки, чего вы хотите, от чего вы готовы отказаться для того, чтобы пойти вперед. Да? И это такие, знаете, очень сложные будут осознания для каждого знака зодиака, да? Потому что когда слушаешь вот это все вместе, хочется сказать: ой, да ладно, что там сложного, да? Нет, нам с вами каждому дается именно тот самый момент для осознания, на определенном пути нашей жизни, да, для того, чтобы мы росли. Ничего не бывает легко, поэтому здесь прекрасно понимаете, что рост осознания каждого человека даются каждому с учетом того, что он может вынести, да, и он сможет принять там верное решение. Или же, если это решение будет неверное, то все равно придется его исправить. Поэтому, да, еще раз повторюсь, скажу, что нам это полнолуние нужно, чтобы понять, кто мы, зачем и куда мы идем на самом-то деле, какую мы такую глобальную миссию несем для человечества, что мы делаем благоприятного для этого мира своими настоящими, ну, такими явными, четкими действиями. Что же мы делаем и что же мы не делаем. Да, я бы вам так сказала, что это полнолуние такое мотивационное, да, для того, чтобы не упустить всех тех возможностей, которые нас с вами будут ждать на этом уходящем цикле и на том новолунии, который будет ждать нас в марте.
Нас ждет месяц до следующего полнолуния, в котором необходимо сделать такую ревизию своей жизни, понять, что мы выбрасываем, с чем мы идем дальше, что нацелено на будущее, на наши планы по жизни, какие сферы мы тянем, да, несем как чемодан без ручки, какие дела мы вытягиваем, они нам не нравятся, или жизнь, которая нам не нравится, да, поэтому здесь нужно сделать прям ревизию себя в голове, что мы хотим, какой финансовый достаток, да, это полнолуние в прямом смысле затронет тему денег, каждого в отдельности, как и финансы в мировом масштабе, и если вы смотрите за новостями, то потихоньку финансы трансформируются. И то, как я помню еще, те, кто смотрит меня давно и знает меня давно еще с другой социальной сети, еще когда только ковид пришел, я делала пост, и мне так говорили, ну какая валюта, какая валюта? Ребята, какая валюта? Электронная валюта, куда многие сейчас все идут, не все способны к этим сложным знаниям, не все, это криптовалюты различные, поэтому здесь понимайте, что мир будет трансформироваться очень сильно и очень быстро. И в ближайшие 2-3 года, постараюсь все-таки этот разбег в точности описать в ближайшем видео этой весной, понимаете, что мир меняется, и все будет происходить очень быстро. Все будет меняться очень быстро, и коллективные энергии будут заставлять нас совершать тот или иной выбор. Поэтому здесь отдавайте себе в отчет, принимаете ли вы это решение от сердца, на самом деле вы так хотите, или можно отступить в сторону и сказать, что я хочу жить по-другому и идти, да, своим путем, он такой сложненький будет, представляете? Идти своей жизнью, это всегда сложнее той самой классной, интересной жизнью, которую вы себе в голове представляете. Ребят, 2024 год — это первый из сложных годов. Если там казалось, что раньше были сложные года, ребята, то была разминка. Поэтому здесь прекрасно понимаете, что история будет усложняться, история будет меняться, и нужно отдавать себе отчет, что вы хотите в своей жизни. Потому что построить свою жизнь как хотите вы реально. Да, мир меняется, он менялся всегда. Спросите наших родителей. Они жили тоже в сложные времена, когда мир менялся постоянно. Представляете, мы все с вами живы, здоровы, там, я не знаю, образованы, воспитываем тоже своих детей. И здесь тоже такой момент. Не нужно впадать в жертву, не нужно вступать в отчаяние, да, потому что полнолуние, в том числе и март, это очень эмоциональный месяц. И буквально завтра уже многие начнут так задумываться серьезненько. Ни в коем случае не запугиваю или там навожу какой-то там различные смуты, просто эмоциональный фон у аспектов, которые будут на небе, они такие достаточно противоречивые, и захочется вот прям вот взгрустнуть, и захочется прям вот собраться. Поэтому я вам говорю, собирайтесь, относитесь четко и честно к своей жизни, что вы сделали, что вы не сделали. Убирайте чувство вины, убирайте там какие-то свои, столько времени прошло, вот это вот все убирайте. Хорошо, я сейчас начинаю с нуля, что делать? И начинайте делать. Естественно, на 7 миллиардов людей это полнолуние повлияет по-разному. Поэтому, если вы хотите знать, как на вас повлияет полнолуние, оставляйте в комментариях здесь свои дату, время, место рождения и вопрос, какую сферу затронет это полнолуние, потому что у нас еще эффект от этого полнолуния будет длиться 2 недели, и мы в прямом смысле будем так-то это понимать, разгребать и тому подобное. Поэтому здесь такая история, ребята, что 2 недели, я бы так сказала, продуктивной, задумчивой работы над собой, это было бы очень классно. Для того, чтобы весной быть немножко на коне, для того, чтобы не быть вот там вот в конце очереди желающих на свою жизнь. Поэтому вот такая история, ребят. Полнолуние не скажу, что самое сложное. Нет, полнолуние нормально, адекватное, но четко. Это когда ты смотришь, и ты видишь все в реальности, как оно есть на самом деле, без прикрас, без завуалированности. Конечно же, новости будут всякие разные. Кому как интереснее, так и будет вещать. Поэтому еще раз говорю, не обращайте на это внимания, живите свою жизнь и идите в своем темпе, потому что темп у всех тоже разный. Ребята, спасибо, что были здесь, спасибо, что досмотрели это видео до конца. Я надеюсь, была полезна. Если же вы хотите ускориться и делать свою жизнь быстрее, создавать ее, в описании канала ссылочка на сайт, записывайтесь на консультацию, будем разговаривать с вами лично. А я с вами прощаюсь, и по классике актуальные ролики, которые вы можете посмотреть и опереться. И, конечно же, гороскопы на март уже в сети. Спасибо, что досмотрели до конца, и увидимся с вами в следующем видео. Пока-пока.